Кошки думают, что кроватка, конечно, для них создана. Ну, что поделать. А Макс думает, что большая кроватка создана для него. Да, Максим? А? Жучок. Мы наконец-то выздоровели. Сегодня мы на домашнем. Вообще не хочется никак наряжаться. Просто в магазин, наверное, выйдем, купим хлеба и вернемся. Что хотела с вами обсудить, рассказать вам о своих мыслях. Что по факту, например, то, что мы купили второй участок, это нас очень сильно отодвинуло от заезда в дом. Естественно, эти деньги мы могли потратить в строительство, в ремонт и уже чуть ли не жить там, да? Но это отодвинуло. Но с другой стороны, в перспективе это, конечно, офигенно большой участок, где можно построить беседку, сад и все такое. Поставила на фон такие неоновые штуки, чтобы вас загипнотизировать, и чтобы вы подписались на мой канал. Имея все ресурсы, которые у нас есть, мы бы очень кайфово жили бы сейчас. Но по факту мы сейчас все отдаем в дом. И меня мотивирует то, что, во-первых, спросите любого успешного человека, чтобы что-то получить, чтобы чего-то добиться в какой-то момент времени, этот человек от чего-то отказывался, в общем, ограничивал себя в чем-то по-любому, как бы там ни было. Моя кошка хочет открыть шкаф. И, походу, сейчас это сделает. Вот, видели? Это полтергейст. Все к чему это? Что, чтобы чего-то достичь, и вот почитайте книгу «Богатый папа, бедный папа». Я ее давно читала, но мне она, кстати, в мышлении очень помогла. То есть нужно во что-то инвестировать. То есть не так, что потратить деньги подчистую, сходить в ресторан, съездить на Мальдивы, но при этом не инвестировать, и все, ты один раз их потратил, больше их не будет, да. Вот мы купили участок. По сути, мы так отодвинули в свой въезд в дом этим участком, потому что эти деньги мы могли потратить спокойно на ремонт, заехать в дом и потом бы копить на этот участок, и когда-то его купить, а возможно его бы уже кто-то купил другой, и у нас бы его не было. Но на будущее это очень крутая инвестиция, покупка. Но в моменте, конечно, обидно, что ты такие вещи оттягиваешь. Но потом, когда ты думаешь о том, что в будущем, это тебя мотивирует. Но иногда меня раздражает это, что мы постоянно думаем, что в будущем, когда мы могли бы уже жить здесь и сейчас, да? Но я себя успокаиваю, останавливаю эти потоки. Еще я хочу рассказать, что Pinterest для меня сейчас такое вдохновение, и это как моя доска желаний. Там у меня куча с ремонтом, с какой-то крутой жизнью, семьей. Короче, с тем, что ты можешь себе много позволить. И вот это все меня мотивирует, что когда-то это у меня будет. И тот же блог я сейчас веду. По сути, у меня сейчас такой интересный период жизни. У меня растет маленький сын, который уже никогда не будет маленьким. И хочется запечатлеть эти все моменты. Мы строим дом поэтапно, я все показываю. То есть это будет потом в будущем так интересно смотреть на эти старые кадры, которые были. То, что я сейчас запечатлю все это очень круто потом будет просматривать, потому что это очень интересный этап нашей жизни. И людям интересно смотреть вот этот вот типа выживание, да. Это, конечно, не выживание, мы себе все можем позволить, там, и продукты, и в кафешку сходить, и все такое. Но по факту мы себя ограничиваем. Я не хочу сказать, что мы такие, лакшери, богатые люди, и просто чтобы немножко заземлить, и чтобы вам было интересно смотреть, чего мы добиваемся. И ты приполз ко мне? Насчет блога. Я сейчас хочу вложиться в разные моменты
И, возможно, это даст отдачу. Возможно, будет отдача в будущем. Мы что-то без настроения, да? А возможно, нет. Но если я не попробую, я не узнаю. Мы никогда не узнаем, получится или нет. А если не получится, то останутся офигенские кадры, как мы строили дом, и как растет мой сын из новорожденного, превращается в смышленого парня, который уже ползает, который уже встает, скоро пойдет, побежит. И я это все засниму, а потом ему покажу. Для меня, короче, нет никакого минуса в ведении блога сейчас. И про кайфовое материнство я хотела также сказать. Я позиционирую свой блог как кайфовое материнство, да, одна из тематик, и строительство загородного дома. Кайфовое материнство — это не значит, что оно перманентное, что всегда у тебя крутое настроение, всегда есть энергия, ты выспался. Это вообще не про это. Но ты в моменте можешь кайфовать даже от каких-то трудностей. И каждое утро я просыпаюсь уставшая, честно. Я не высыпаюсь сейчас. Макс очень часто просыпается ночью. Но потом я как-то себя перенастраиваю. Благодарю вообще, что он у меня есть. И я мечтала о нем. Я прям представляла эту картинку, как у меня ползает маленький карапуз. Это была моя мечта. Я очень рано задумалась о детях и всегда хотела детей. Вот не было, чтобы в 18. Я такая, нет, я child free. Такого не было, я всегда думала. И даже когда пила вино там, обычно старалась не перебарщивать, потому что думала, я же, возможно, скоро стану мамой. У меня всегда эта мысль в голове сидела, я не знаю почему. Ну, в общем, к этому я шла, и для меня это кайф. Но существует дохрена трудностей. Вот, например, сейчас я не могу снять видео, потому что мой сын хочет, чтобы я осталась без интернета. Очень интересно ты придумал. И по ограничениям, я не хочу сказать, что мы какие-то бедные люди. Но сейчас мы живем в съемной квартире. И, как вы можете заметить, это старый фонд. Зато это, кстати, не минус для меня. Мне нравится старый фонд. Посмотрите, какие у нас там эти штуки из коммунальных прошлых. Когда-то здесь наверняка была коммунальная квартира. Но у нас очень уютно. И есть и минусы, и плюсы в том, что мы сейчас живем в съемном. Например, живем мы в крутом районе, хоть и в съемном, да? Но иногда меня раздражает. Вот сейчас у меня просто такой период меланхолии. И просто я хочу с вами поделиться своими мыслями. Немножко откровения в блоге. Вот. Еще. Я сейчас подписалась на девочку, которая снимает влоги об учебе в Польше. И это так интересно, и я прям такой вайб поймала. Хотя мне уже 26 лет, и у меня там учебы уже давно нет. Несколько лет я уже не учусь, 21 или во сколько там закончилась учеба. Но такой крутой вайб этот учебный. Прям захотелось сходить на пары, что-то поучить, вот эти конспекты, поподчеркивать там что-то маркером. Короче, прикольно. И наверняка она даже не думает о том, что у нее целевая аудитория — это люди, которые уже давно закончили учиться и не собираются больше поступать в универы. Короче, сегодня такая болтология, но я думаю, что такие влоги иногда тоже надо выпускать, не только что-то полезное. И я тут поняла, что я, по-моему, даже не рассказывала о себе ничего. Макс пришел, сказал, что не хочет, чтобы я снимала видосы и провела с ним время. Короче, буду добавлять жизни во влоги, чтобы вы немножко узнавали меня. Буду вам рассказывать различные элементы. Вот, о чем я говорила. Смотрите, какой красивый у нас потолок.
такой исторический. Так что мы живем в историческом центре. Ну и про то, что я говорила, что мне не нравится иногда, загружаюсь, что мы живем в будущем, а не сейчас. И это, конечно, еще имеется в виду, что муж очень много времени тратит на дом, на то, чтобы заработать на это все. И это огромный минус, потому что когда ты живешь с таким карапузом, иногда нужна поддержка и помощь. А наш папа работает без выходных, потому что либо он работает, либо он на участке и что-то контролирует, что-то делает. То есть мы могли выбрать время чуть позже, когда уже все есть дом, свое жилье, но мы выбрали сейчас, потому что мы хотим сейчас малыша. Я конкретно тоже знала, что такой период будет достаточно сложный, но мамы с этим сталкиваются постоянно. Вот, и чаще всего у нас вот такое настроение. И заснять не так уж и просто. Короче, трудностей очень много. Мы справляемся, выдыхаем, медитируем, отвлекаемся. Такой маленький. Кто тут лежит такой маленький? А что тут маленький такой лежит? И ты что-то маленький? Кто спать должен? Спать. Алиса, пауза. На фоне у меня summary. Кто-нибудь знает, что такое summary? Summary — это краткий пересказ книги. И я всем советую, если вам, как и мне, надоел Инстаграм, я не знаю, что со мной случилось, мне не хочется листать блогеров. Если вам надоел YouTube, кажется, что все видосы одинаковые, не знаю, у меня какой-то такой сейчас период, и хочется почитать, а времени на это нет, но есть ребенок. Можно включить на фон, пока вы занимаетесь. Это ребенок у меня просто тут, поэтому я сюда показываю. Вот он. Ползает просто по дому. Это все к чему было? Что summary — это краткий пересказ книги, то есть выжимка, самая важная из книги, которая есть, главные мысли. И если вам некогда читать, но вам хочется какие-то тезисные вещи узнать из книги, то включайте summary на Яндексе. Это, кстати, реклама, но на Яндексе у меня подписка, и можно там. Есть на Ютубе эти краткие пересказы. Оно как-то еще называется. Есть канал Smart Reading, я знаю, на Яндексе. Я, кстати, там только что прослушала, как говорить, чтобы дети слушали мамские темы, потому что сама книжка большая, я начала включать, там очень много, я уверена, что она крутая, там практика, но мне нет времени на это. И там такая выжимка крутая, поэтому я послушала, мне очень понравилось. Вот сейчас слушаю про самозванца. И вообще я хочу подкасты послушать. Мне просто надоела, видимо, вот эта вот картинка, и Максу, чтобы ничего не смотрел. Я хотела вам еще рассказать про продвижение. Сегодня у меня будет вечером консультация по моему профилю, будет 2 онлайн встречи. Вот. Поэтому я все еще двигаюсь в этом направлении. Хотела рассказать также. В какой-то момент я родила, у меня было свободное время, особенно когда он был малышом совсем.
И я залипала в инст, листала рилсы, смотрела YouTube. В какой-то момент я поняла, почему я, время свое трачу. Да, это разгружает мозг, но ты же можешь в этот момент что-то сделать продуктивное. Это, кстати, не означает, что вам нельзя листать рилсы. Это я тоже делаю. Просто я настроила свой мозг на то, чтобы вспоминать о том, что я хотела, например, смонтировать видео в этот момент. У меня в конце дня возникало ощущение, что, почему я в этот момент, когда у меня было свободное время, почему я не монтировала? Мне нравится в таком ритме жить. У меня есть какая-то цель, и просто интересно проводить так время. Мне всегда это нравилось. Еще в какой-то момент я поняла, что я вообще не рассказывала о себе. Я бы хотела поделиться хотя бы сейчас краткий пересказ моей жизни, summary моей жизни. Мне сейчас 26 лет, родила Макса, мне было еще 25. Мы с мужем вместе 8-й год. И Макс был желанным ребенком, мы его планировали. У меня есть высшее образование. Я по специальности училась на специальности реклама и пиар. С Кремом общаюсь, потому что Макс его держал в руках. То есть я пиарщик, можно так сказать, и маркетинг, тема маркетинга мне не далека. И в целом это интересно. Сейчас Макс грызет бусы, которые я сделала сама. Мое хобби в целом есть, но больше было из-за декрета. Оно обязательно возобновится. Это я делала украшения своими руками из натуральных камней. В последнее время и бусы были. Сейчас новомодный тренд. Эти всякие цветные бусы, он уже отходит на второй план, но если что, жемчуг просто это такая красота. Волейбол — это тоже мое хобби, занималась я им в детстве, сейчас просто любительски хожу на тренировки, когда есть время, желание и все такое. А когда Макс еще не родился, я каждый день, каждую неделю по 2 тренировки у меня было. До декрета я работала менеджером. Мой муж старше меня на 9,5 лет. А еще я купила лампу с освещением красивым на Wildberries. И не могу ее забрать, потому что она большая, с коляской я ее точно не дотащу, поэтому жду мужа. Сейчас с Максом проведу время. У меня сейчас какая-то с ним такая лютая любовь. В том плане, я сегодня это сказала мужу. Говорю, что у меня сейчас пик какой-то любви к нему. Он такой, что, этот пик? А дальше ты его не будешь любить? Я говорю, нет, наоборот. Наоборот, что с самого рождения, то есть у меня накапливается любовь, и вот сейчас самая большая, потому что от него такая отдача. Он может прийти, приползти к тебе на ручки. О, муж звонит. Я купила Максу такой вот нагрудник. Макс, дай покажу. Потому что я задолбалась. Он когда кушает, это просто все вокруг него. Но это будет вот на такие приемы пищи, когда он кусочки сам будет в рот класть. Потому что он будет весь в виде. Алиса, включи навык «Карта дня». Здравствуйте. Ваша карта дня сегодня 5 чаш. Разочарование. Этот младший аркан – символ всех неприятностей, которые обрушиваются в самый неожиданный момент. Постарайтесь избежать темных сторон этой карты, таких как разочарование, кризис, опустошенность и депрессия. Хорошего вам дня! Короче, мне очень нравится. Новое освещение, просто топчик. Для фона прикольно, можно болтать, и да, вот Макс матерится. Постоянно пропагандирую Pinterest как доска желаний. И вчера залипла на картинки, которые рабочие. Мне так понравился этот вайб. Я просто вам поделюсь здесь картинками, которые меня мотивировали вчера. Это интересно, конечно. Не видела таких форматов, чтобы показывать свои мотивации. Но меня, правда, мотивирует Pinterest. Я не знаю, это вот моя доска желаний. Вот. И что я говорила только что.
Я рассказывала про то, что пока Макс спал, я сейчас монтировала шортс, и его сейчас надо еще озвучить. И вообще нельзя, Саша, послание тебе, нельзя забрасывать шортс. Мои шортс залетают так же, как у блогеров, у которых много тысяч подписчиков. У меня нет даже 1000, даже 300 человек у меня нет. Поэтому мне кажется, что YouTube дает мне шанс, и я хочу этим шансом воспользоваться. Вот, поэтому я не хочу забрасывать, нужно снимать шортс, нужно снимать видосы, и вообще картинка офигенная будет у нас. Когда к нам придут двери? Двери к нам придут в ближайшем будущем. В этом месяце. Ну, наверное, в этом месяце 15-го я чувствую в конце.